Я молюсь всем богам о скорейшем спасении. Кто-то из темных материй овладевает моей душой. Осталось чуть-чуть, или выпрошу благословение на то, чтобы хитрая ведьма стала моей женой. Она не смотрит зеленым кошачьим взглядом. Она читает, как книгу, поджигая мои листы. И ей не приходится даже травить меня ядом. Я сам выпью зелье, лишь бы коснуться ее красоты. И магия есть, творится она в нашей спальне. Как заклинание действует каждый сладчайший стон. Я знаю, порочная связь остаться обязана в тайне, но я с балконов хочу прокричать о тебе в микрофон. С твоей ведьминой красотой ни одна не сравнится, фея. Ты пришла из злых сказок, но добрее, чем все, кого знал. У тебя, как у Малефисенты с экранов Диснея, кто-то слишком родной тоже крылья однажды украл. Хоть и я не владею телекинезом и телепатией, знаю, зачем возвела леденящие мрачные стены вокруг души. Для того, чтобы ты, наконец, прониклась ко мне симпатией, я вернул твои крылья. Прошу, сердце свое обнажи.